오늘 또 예배를 통해서 힘을 얻고 답을 찾는 시간 되기를 바랍니다. И сегодня я желаю вам, чтобы вы через слово получили глобальные ответы. 자, 오늘 본문을 보니까 어떻게 이런 황당한 판결이 있을 수 있을까 이렇게 볼 수 있죠. Если посмотреть на основное слово, то мы должны понять, какие пророчества были в Библии. 진짜 살인자 바나바라는 사람은 특사로 풀려지고 죄가 전혀 없는 예수는 왜 사형에 처했을까? И вот почему Иисус был распят на кресте, который не имел ни греха, ни порока. Нам нужно понять это. 뭐 다양한 설명을 할 수 있을 겁니다. Вот на это есть много объяснений на эту причину. 원래 세상이 다 그런 거다. 뭐 이런 식으로 얘기할 수도 있겠죠. Можно так сказать, что мир таков. 그러나 성경은 그렇게 설명하고 있지 않습니다. Но в Библии не так объясняется о смерти и распятии Христа. 성경은 딱 한 가지를 가지고 말씀해 주고 있어요. В Библии есть так основное слово, основное ядро, почему Иисуса распяли. 이 사건은 하나님의 말씀을 성취시키기 위해서 일어난 사건이라고 말하고 있어요. Это то свидетельство, то, что Слово Божье, оно будет осуществлено, поэтому Иисуса распяли. 마가복음 14장 49절에 이런 말씀이 있습니다. В Марка 14:49 есть такое слово. 너희가 나를 잡혀갈 때 나를 배신하고 내가 잡혀가도록 하는 것은 성경을 이루려고 하는 것이다. 이렇게 얘기하는 거예요. Там написано, что каждый день бывал я с вами в храме и учил, и вы не брали меня, но да сбудутся Писания. 그러니까 제자들이 예수님이 막 끌려갈 때 막 나서서 막기도 했지만 결국은 배신하고 예수님이 끌려갔잖아요. 근데 그때 제자들에게 한 얘기예요. 이거는 사실은 너희들이 잘못이라기보다는 말씀을 이루려고 하는 것이다. 이렇게 말합니다. На самом деле, когда ученики и люди слушали Слово Христа, когда Он учил в храме, они не думали, что они предадут Его, но Бог сказал, что это Слово сбудется, и поэтому они предали, поэтому Иисус не винил их в предательстве. 그러니까 예수님이 고난당하고 예수님이 죽임을 당한 것은 예수가 그리스도라는 것을 입증하기 위한 사건이다. 이런 말입니다. Распятие Христа, убийство Христа – это именно то событие, когда Иисус был распят по сбывшемуся Писанию, чтобы Писание сбылось. 자, 우리가 성경에서 보면요, 예수 그리스도의 죽음에 대한 예언이 여러 군데 나와 있어요. И вот в Библии есть несколько писаний, где именно говорится основу о смерти Христа. 자, 가장 우리가 기억할 수 있는 것이 뭐냐면 창세기 22장 13절에 나와 있는 사건입니다. И самое важное есть в Бытие 22:13 написано. 자, 이삭이 아버지 아브라함과 함께 모리아산에 가서 본인이 죽게 될 사건이 하나 있었어요. Вот в Бытие 22 главе там есть такое, что Авраам пошел на гору убить своего сына Исаака. 이때도 이삭은 죽을 죄를 지은 게 아니었어요. 그냥 왜 내가 죽어야 될지 모르는 억울한 일처럼 당하는 상황이 모리아산에서 일어났습니다. И это событие было на земле Мория, где Авраам пошел убивать ни в чем не виновного Исаака, приносить в жертву его. 이때 이삭을 대신해서 번제물로 순양이 드려지면서 이삭은 생명을 얻게 되는 게 나와요. Но когда Авраам хотел уже убить Исаака, то в кустах появился ягненок, который и стал заместительной жертвой вместо Исаака. 그때 그 이삭을 살린 그 순양이 바로 오실 그리스도를 나타내고 있는 겁니다. И это именно тот ягненок, это тот прообраз Христа, который должен был прийти и забрать наши грехи. 그리고 우리가 너무나 잘 알고 있는 출애굽기 3장 18절에 나와 있는 희생제사 이야기입니다. И дальше в Исходе 3:18 есть, что была кровавая жертва, разрешившая катастрофу исхода. 430년간 이스라엘 백성이 애굽에서 노예로 살았단 말이죠. Говорится в Библии, что жили в рабстве под, значит, Египтом израильтяне. 이제 여기에서 해방된 것은 다른 어떤 군사적인 것이나 정치적인 방법으로 해방된 게 아니고요. 양의 피를 바를 때 해방된 겁니다. И выход из рабства не был с помощью какой-то мощной армии или какими-то мощными героями, но только кровью Христа. 바로 이 양의 피가
그리스도의 십자가의 대속을 나타내고 있는 사건이에요. То есть был выход именно кровью Агнца, они помазали, и это был прообраз Христа. 레위기 17장 11절에도 이런 말씀이 있습니다. И в Левитам 17:11 написано, 제단에 양의 피를 뿌리는 것은 온 백성의 죄를 대속하기 위한 사건이다. 이렇게 얘기 나와요. написано, что кровь, окрепляющая алтарь и жертвенник для искупления грехов, очистит душу. 그러면서 말하기를 이런 피 흘림이 없이는 용서받을 수가 없다. 이렇게 나오거든요. И там написано, что жизнь существует в крови, и кровь искупает грех. 그래서 히브리서에 뭐라고 나오냐면 그 예수님이 이 피를 흘림으로 인하여 온 인류는 대속을 받은 것이다. 이렇게 얘기해요. И именно там написано о том, что через пролитие крови мы можем освободиться от греха. 그러니까 이스라엘 백성이 계속 절기마다 드렸던 그 양이 결국은 그리스도를 설명하기 위한 것이었다라는 겁니다. И вот, если мы посмотрим на историю, значит, там всегда проливалась кровь ягненка. И вот, если мы посмотрим на Иисуса Христа, то это был прообраз Христа. 자, 이와 같은 그리스도의 죽음에 대한 그 예언된 이야기 중에 가장 구체적으로 설명된 것이 이사야 53장의 이야기입니다. И самое важное, кто взял на себя все наши грехи, написано в Исаии 53 главе. 내용은 이런 겁니다. 우리의 모든 죄악을 담당하려고 앞으로 그리스도가 죽을 것이다. 이런 얘기예요. Там написано, что тот, кто взял на себя все наши грехи, это есть Иисус. 이렇게 설명하고 있어요. 우리의 허물 때문에 그는 찔림을 받을 것이고 Там написано, что проткнут за наши проступки. 우리의 죄악 때문에 그는 상함을 받을 것이고 Написано, что изранен из-за наших грехов. 우리의 평화 때문에 그는 징계를 받을 것이고 Написано, что наказан за то, чтобы мы имели мир. 우리의 치유 때문에 그는 채찍에 맞을 것이고 Написано, что били его за наше исцеление. 우리의 죄악 때문에 그는 도살장에 끌려가는 어린 양처럼 죽을 것이다. Из-за наших грехов Иисуса пытали, допрашивали, наказывали, и Он умер. 이게 성경에 나와 있는 그리스도의 대속, 죽음에 대한 예언의 내용들입니다. И это говорится в Библии о том, что это все пророчествовало о смерти Христа и о искуплении нас. 그리고 예수님이 이 땅에 오신 거예요. И вот Иисус пришел на эту землю. 그 예수님이 바로 오늘 우리가 읽은 대로 십자가의 죽음을 향해 가는 시간이 온 겁니다. И вот, когда Иисус пришел на землю, и вот в сегодняшнем Писании там написано, как Иисуса пригвоздили к кресту. 이 사건을 사도 바울은 고린도전서 15장 3절에서 이렇게 말씀하고 있어요. И об этом событии написано в 1 Коринфянам 15:3. 성경대로 그리스도께서 우리의 죄를 위하여 죽으셨다. Написано, что Он умер согласно пророчеству Библии. 그러니까 성경의 예언대로 이루어진 사건이다 이런 말이에요. Это говорится о том, что это уже было запланировано в Библии. 그래서 Написано, 그리스도의 죽음은 우연히 일어난 게 아닙니다. что смерть Иисуса это не просто случайность или какая-то оплошность, это уже запланированная смерть. 그리스도의 죽음은 빌라도라는 이상한 사람 만나서 죽은 게 아닙니다. И смерть Иисуса это то, что Он встретился со странными людьми или с Понтием Пилатом, это не так. 그리스도는 결국은 언젠가는 죽어야 되는 그러한 사명을 가지고 오신 분이에요. Иисус пришел изначально на эту землю уже с миссией умереть за наши грехи. 그 사건이 오늘 기록된 이 날 이루어진 겁니다. И сегодня мы будем смотреть именно на это событие. 그래서 예수님이 그리스도라고 하는 이유는 크게 세 가지로 볼 수 있어요. И почему Иисус есть Христос, есть три причины больших. 지금 앞에서도 우리가 살펴본 것처럼 십자가의 죽음이 곧 예수가 그리스도라는 내용입니다. И если мы посмотрим в начале, то там говорится о том, что умер Иисус на кресте как Христос. 그래서 예수님은 끊임없이 자신의 죽음에 대한 이야기를 말씀하고 있었어요. И получается, Иисус до конца своей смерти говорил об этом. 이것은 당신이 죽기 때문에 너희도 죽으라 이 말이 아니고 너희가 받아야 할 인간이 받아야 할 고난 때문에 이것을 내가 가지고 간다 이런 말이죠. Он говорил о том, что это не потому, что вы захотели меня убить, а потому, что это уже было запланировано, чтобы я взял ваши грехи на себя. 마가복음 10장 45절에 이런 말씀이 있습니다. В Марка 10:45 написано: 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니요 도리어 섬기려 하고
자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. Написано, ибо Сын Человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для выкупа за многих. 이거는 마가의 설명이 아니고 예수님이 직접 하신 말씀이에요. Это не слова Марка, это именно слова Иисуса. 나는 이 땅에 섬김을 받으러 온 게 아니다라는 거예요. Он говорит, я пришел не для того, чтобы мне служили. 사실은 우리가 예수님을 섬긴다라고 하는 그런 개념에서 생각을 많이 하잖아요. Мы же часто думаем, что мы должны служить Иисусу. 그러나 주님은 내가 지배자로 온 게 아니라는 거예요. 나는 너희의 모든 죄를 대속하기 위해 죽으러 왔다 이렇게 말씀해요. Но Иисус сказал, я не господин, и вы не служите мне, я не для этого пришел. 그럼 이게 왜 무슨 의미가 있는 겁니까? И вот здесь вот какой смысл? 그리스도가 죽지 않으면 해결될 수 없는 문제가 우리에게 있었다는 거예요. И это говорится о том, что Иисус пришел разрешить то, что не может разрешить ни один человек. 이 원죄라고 하는 것은 어마어마한 문제를 가지고 있는 겁니다. Такое, как первородный грех, это настолько фатальная проблема, что Иисусу пришлось искупить. 원죄는 인간의 힘으로 해결할 수 없는 거예요. Это та проблема, которую человечество не может решить. 원죄를 가리켜서 우리는 운명이라고 얘기하는 겁니다. То есть это настолько проблема, что это стало фатальной проблемой человечества. 어떤 운명입니까? Какой смысл этого? 영적인 죽음을 갖다 준 사건이 원죄예요. Первородный грех – это грех того, что мы духовно отошли от Бога. 사단에게 장악되어 살게 되는 것이 원죄예요. Первородный грех – это то, что мы отошли на сторону сатаны. 지옥에 갈 수밖에 없고 지옥의 배경 속에 살 수밖에 없는 것이 원죄예요. Первородный грех – это то, что мы обречены были жить в аду, жить в страданиях. 이 원죄는 인간의 노력으로 방법으로는 해결할 수가 없는 겁니다. И эту проблему невозможно решить своими человеческими силами. 자, 이 말은 어떤 의미가 있느냐면요. 우리가 살아가면서 겪는 모든 고난이라고 하는 것에는 반드시 원죄가 그 배경이 있다라는 거예요. И первородный грех – это то, что это уже существует от рождения, оно существует как фоном 그런데 человечества. 이것은 우리가 노력해서 해결할 수 있는 게 아니라는 거예요. И даже если мы будем прилагать все усилия, мы не сможем решить эту проблему. 그래서 이것을 운명이라는 단어를 붙이는 겁니다. И часто люди используют именно к этому первородному греху слово как судьба. 아무리 공부하고 아무리 열심히 노력하고 아무리 행복하려고 해도 운명이 안 바뀐다라고 하는 것이 바로 이 원죄 때문이라는 거예요. И это смысл того, что даже если ты будешь хорошо учиться, хорошо работать, делать все, как ты думаешь, что правильно, ты не сможешь решить судьбу. 원죄는 하나님만 해결할 방법을 가지고 있다라는 거예요. Первородный грех можно решить только через Слово Божье. 그 방법이 그리스도가 오셔서 십자가에서 죽음으로 끝낸다는 겁니다. Решить можно только по методу Божьему, через Иисуса Христа, который пришел искупить нас. 그래서 그리스도의 십자가를 바라볼 때 우리는 뭐냐? 그것을 믿고 감사하는 거예요. И то, что Иисус умер на кресте, для нас должно быть стать большой благодарностью. 그러니까 그리스도의 십자가의 사건에 대하여 우리가 감사하고 그것을 믿을 때 우리의 운명은 바뀌는 겁니다. И когда мы верим и благодарим Иисуса за то, что Он пришел искупить наши грехи и умер за нас, тогда приходит разрешение первородного греха. 그래서 바울은 이렇게 말해요. 믿음의 역사 이렇게 얘기합니다. И вот Павел сказал о том, что вера движет историю. 이것을 믿으면 운명이 바뀐다는 역사를 체험할 것이라는 거예요. То есть это говорится о том, что когда мы верим в это, тогда меняются наши судьбы. 두 번째 예수가 그리스도인 증거는 죽음에서의 부활입니다. И второе свидетельство то, что воскрес Иисус из смерти, из мертвых. 예수님은 마태복음 17장 23절에서 이렇게 말씀하셨습니다. В Матфея 17:23 говорится, 나는 죽임을 당할 것이고 제3일에 나는 살아나리라. говорится, что убьют его и в третий день воскреснет. 자, 이게 왜 이렇게 중요할까요? Почему это очень важно? 사단의 최고의 무기는 죽음입니다. Самое опасное и большое оружие сатаны – это смерть. 히브리서에 말하기를 사단은 사망이란 죽음이란 무기를 가지고 인간을 지배한다 이렇게. И к евреям там говорится о том, что сатана, он приходит убить, и его оружие – смерть. 주님이 죽음에서 부활을 했다는 것은 바로 이 사단의 무기를 완전히 꺾었다는 겁니다. Но Иисус, Он умер и воскрес, и этим самым Он сокрушает оружие сатаны. 그래서 설명하기를 예수께서 부활하심으로 죽음의 세력을 잡은 자 마귀의 권세를 멸하였다 이렇게 말하고 있습니다. И Он говорит, что своим воскресением Он уничтожил силу сатаны. 그러므로 인하여 그 그리스도의 부활은
그를 믿는 모든 자의 첫 열매로 부활을 우리에게 허락했다 이런 말씀입니다. И получается то, что он уничтожил своим воскресением силу сатаны и имеет власть смерти теперь. 죽음에서 부활하신 분은 예수님밖에 없습니다. И тот, кто воскрес из мертвых, это только Иисус Христос, другого нет. 그분을 믿을 때 우리는 사망의 세력에서 빠져나온 겁니다. И когда мы верим в это, тогда мы выходим из своей судьбы. 그래서 성경은 우리에게 영생을 줬다라고 얘기를 하는 거예요. И в Библии это говорится о том, что Он дал нам прощение через это. 우리는 영원한 생명을 가진 자라고 성경은 말하고 있습니다. И в Библии говорится, что мы те люди, которые имеют духовную жизнь. 이거는 인간이 영적 존재라는 게 이해되면 이 말이 무슨 말인지 깨달아질 겁니다. И когда мы станем именно духовными существами, тогда мы поймем тот смысл. 그리고 고린도전서 15장 20절에서 말씀하기를 내가 부활하심으로 인하여 이제 너희들도 부활하게 될 것이라고 말씀합니다. И в Коринфянам говорится о том, что Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших. 이것을 우리 보고 믿으라고 말씀하고 있습니다. И говорится о том, чтобы мы верили в это. 예수님이 그리스도인 두 번째 이유가 있어요. 세 번째 이유가 있습니다. И есть третья причина, почему Иисус пришел. 그 예수님의 이름으로 기도할 때 응답이 온다는 겁니다. Третья причина – это то, что когда мы молимся, мы получаем ответы во имя 예수 Иисуса. 이름으로 기도할 때 반드시 응답이 오기 때문에 그 예수님이 그리스도인 겁니다. И Иисус пришел Христос именно для того, чтобы когда мы молились во имя Его, мы получали ответы. 성도가 기도하지 않는다는 얘기는 예수를 그리스도로 인정하지 않는다는 말이기도 합니다. Вот, например, если мы не молимся во имя Иисуса Христа, тогда мы не получаем ответы. 예수가 그리스도가 맞다면 성도는 마땅히 기도하는 것이 당연한 겁니다. И вот когда верующие молятся во имя Иисуса, тогда они получают ответы. 우리가 기도하지 않으면서 우리는 응답이 없다는 얘기를 하거든요. Мы часто говорим, что у нас не получается молитва, или мы молимся и не получаем ответы. 우리가 밥도 안 먹으면서 왜 배가 안 부르냐고 하는 거하고 똑같은 거예요. И когда мы так говорим, то мы можем представить, если мы бы говорили, почему я голоден, не ев еду. 그 음식을 잘 차려놓고서 먹지 않으면서 왜 나 이렇게 배고프지? 이러고 있으면 이상하잖아요. Вот, например, это же очень странно, когда мы накроем на стол и ничего не будем кушать и будем говорить, почему я никак не могу наесться. 반드시 기도하면 응답받을 수 있는 축복을 주님이 약속했는데 기도 안 하면서 왜 나는 응답이 없지? 이러고 있다면 이건 정말 웃기는 거 아닙니까? И вот часто верующие, они говорят о том, что я вот не молюсь и не получаю ответов, и это очень странно. 요한복음 14장 14절에 이런 말씀이 있습니다. В Иоанна 14:14 говорится, 내 이름으로 무엇이든지 내게 구하라. 그리하면 내가 행하리라. говорится, если чего попросите меня во имя мое, я то сделаю. 요한복음 16장 24절에서도 이렇게 말씀했어요. В Иоанна 16:24 говорится, 지금까지는 너희가 내 이름으로 아무것도 구하지 아니하였으나 구하라. 그리하면 받으리니 너희 기쁨이 충만하리라. говорится, до ныне вы ничего не просили во имя мое, просите и получите, и радость ваша будет совершенна. 지금까지 구하지 않았다면 이제는 시작해야 됩니다. И сейчас нам нужно начинать молиться во имя Иисуса. 누가복음 10장 17절에서 예수님의 제자들이 이런 고백을 해요. И также в Луки 10:17 Бог говорит так. 70인이 기뻐하여 돌아와서 이르되 주여 주의 이름이면 귀신들도 우리에게 항복하도이다. 70 вернулись с радостью и сказали: Господи, и бесы покоряются нам во имя Твое. 주의 이름으로 기도했더니 귀신이 떠났다는 거예요. И говорится о том, что мы молились во имя Твое, и бесы, они уходили. 설명할 수 없는 재앙과 저주가 해결되더라는 겁니다. Говорится о том, что то, что они раньше не могли разрешить, они разрешают во имя Иисуса. 여러분, 귀신의 역사라는 것은 때로는 분쟁으로, 때로는 질병으로, 때로는 온갖 문제로, 사건으로 공격할 수 있거든요. И получается, если мы будем молиться во имя Бога, то мы сможем также изгонять бесов из одержимых бесов. 이걸 어떻게 막아낼까요? Как мы можем это все делать? 그 방법은 하나밖에 없어요. Здесь есть только один способ. 예수 그리스도의 이름으로 기도하는 겁니다. Только молитвой во имя Иисуса Христа. 가끔 성도들이 귀신 얘기 또 사단 얘기 들으면 기분 나쁘다고 하는 사람이 있거든요. Очень много среди верующих есть такие, которые, когда слышат о бесах или о сатане, они очень расстраиваются. 아침부터 왜 그런 얘기를 할까? 이런 분들이 있어요. Очень много таких, которые говорят: зачем такое говорить с самого утра, портить настроение? 오늘 또 주일 아침이잖아요. 이런 아침부터 이런 기분 나쁜 얘기를 할까? 이럴 수가 있거든요. И есть такое, что, наверное, даже вы, среди вас есть те, зачем вы там портите настроение такими словами о бесах? 우리가 사단과 마귀를 결박할 힘이 있으면
천번 만번 들어도 상관이 없는 겁니다. Но для нас самое важное, и для нас нет никакой причины, потому что у нас есть сила связывать сатану. 근데 이걸 결박할 방법이 없으면 기분 на쁜 거예요. И когда мы не знаем эту власть связывания сатаны, тогда у нас портится настроение. 골리앗이 이스라엘에 쳐들어왔습니다. И вот когда, значит, Израиль был под властью, 그때요, 이 사울 왕과 이스라엘 백성 군인들 장군들은 그를 막아낼 방법이 없었어요. когда был под властью рабства, тогда он не знал выхода из этого рабства. 그들은 아마 골리앗이란 말만 해도 가슴이 철렁하고 기분 나쁘고 불안했을 겁니다. И тогда был такой человек, как Голиаф, и он был таким большим и все время запугивал израильтян. 근데 다윗은 달랐어요. Но тогда был Давид, и он был немножко другим. 다윗은요, 골리앗이 왔다는 얘기 듣고 그건 아무렇지도 않았어요. И вот когда Давид слышал о том, что Голиаф подходит, то он не дрожал. 왜냐하면 다윗은 골리앗을 무너뜨릴 비밀을 알고 있었기 때문에. Почему? Потому что Давид знал, как он может сокрушить Голиафа. 지금 마귀 귀신 얘기 아무리 들어도 상관이 없습니다. И вот для нас точно так же силы сатаны сейчас не имеют никакого значения. 아침부터 저녁까지 듣고 밤새 들어도 상관이 없어요. С утра до следующего утра нет никакой причины бояться сатаны. 왜냐하면 그 흑암을 이길 비밀을 가지고 있기 때문에. Почему? Потому что мы знаем ту власть, которую нам дана изгонять и связывать сатану. 여러분이 기도를 한다는 것은 절대 불가능을 절대 가능으로 바꿀 수 있는 겁니다. И молитвой во имя Иисуса мы можем сделать абсолютно невозможное абсолютно возможным. 우리는 지금 중요한 시간표에 와 있어요. И сейчас для нас приходит это очень важное расписание. 지금 우리 현장 속에 여러분이 반드시 정복해야 할 현장이라면 기도가 시작되기를 주의 이름으로 축원합니다. Сейчас такое время, когда на ваших местах действиях есть абсолютно невозможные места действия, молитвой сделать их абсолютно возможными. 두려워하지 말고 걱정하지 말고 기도라는 무기를 사용하기를 바라요. И не волнуйтесь и не переживайтесь, у вас есть духовное оружие победить. 이거를 사용하지 않는다면 계속 우리는 두려워할 것입니다. И если вы не будете применять это духовное оружие, то вы будете постоянно переживать. 자, 예수가 그리스도라는 이 비밀이 증거될 때 어떤 일이 일어나는지를 알아야 되겠어요. И мы должны знать, какая история происходит, когда мы свидетельствуем об Иисусе Христе. 예수 그리스도라는 이 이름이 증거될 때에 사단의 나라가 반드시 무너진다는 것을 믿으셔야 됩니다. И когда мы свидетельствуем об Иисусе Христе, тогда царство сатаны, оно рушится. 사단이 지배하는 세계는 혼돈, 공허, 흑암입니다. Тогда он говорится о том, что царство сатаны рушится через Иисуса Христа. 에베소서 2장 2절에 보니까 이 사단은 공중권세를 잡고 세상을 지배한다라고 얘기하고 있어요. И в Ефесянам говорится о том, что мы можем связывать сатану. 요한복음 8장 44절에는 이 흑암은 거짓말장이고 살인자라고 말하고 있어요. И в Иоанна 8:44 говорится о том, что сатана был человека-убийца от начала. 요한복음 10장 10절에서 이 사단은 도둑질하고 우리를 죽이고 멸망시킬 거라고 얘기하고 있어요. И в Иоанна 10:10 говорится, он приходит только для того, чтобы украсть, убить. 이것이 사단의 나라의 특징입니다. И это есть те особенности царства сатаны. 이것을 바꿀 수 있는 것은 그리스도의 이름이 선포될 때만 바뀌는 겁니다. И это разрушить и изменить мы можем только с именем Иисуса Христа. 그래서 골로새서 1장 13절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому во 2 Коринфянам 10:4-5 говорится: 그리스도가 우리를 흑암의 권세에서 건져내서 그의 사랑의 아들의 나라로 옮겼다 이렇게 얘기합니다. Говорится о том, что он пленил их и сделал послушному Христу. 쉽게 말하면 사단의 나라에서 우리를 건져내서 하나님의 나라로 옮겨놨다 이 말이에요. Говорится о том, что он победил и сделал так, чтобы мы перешли в Царство Божье. 언제 우리가 예수를 그리스도로 믿을 때 그 일이 일어났다는 거예요. Когда это случается? Тогда, когда мы верим в Иисуса Христа. 우리가 왜 예수 그리스도를 믿어야 됩니까? Почему мы должны верить в Иисуса Христа? 운명을 바꿔야 되기 때문에. Для того, чтобы изменить наши судьбы. 저주와 재앙의 운명을 바꿔야 되기 때문에 그래요. Чтобы изменить проклятие и изменить судьбы. 사람들은 지금 이 사단의 거짓말에 거의 속았어요. И сейчас люди, они очень сильно обманывают сатаной. 창세기 3장, 6장, 11장에 살면은 재앙 저주를
벗어났을 거라고 착각을 하는 거예요. И люди многие, они обманываются именно тем, что они не могут увидеть проблемы Бытия 3 главы и по 10 главу. 내 맘대로 해서 되는 게 아무것도 없어요. В этом мире нет ничего, то, чтобы было по моему велению. 세상적인 것 추구해봐야 운명을 못 바꿉니다. Даже если мы приложим все усилия, мы не сможем изменить наши судьбы. 권세를 가지고 권력을 갖는다고 운명이 바뀌지 않아요. Если мы будем брать какие-то оружия физические или драться, мы тоже не сможем изменить нашу судьбу. 성경은 우리에게 거짓말하지 않습니다. 분명히 말씀하고 있어요. Но в Библии нету ни слова обмана, есть то истина только. 예수 그리스도의 이름의 권세를 가지고만이 우리의 운명은 바뀐 것이다. В Библии говорится о том, что только если мы будем, значит, проповедовать Иисуса Христа, будем молиться во имя Иисуса Христа, наши судьбы изменятся. 그래서 성경은 끊임없이 얘기합니다. 반드시 하나님의 나라가 너희에게 임할 것이다. И в Библии, до конца Библии говорится о том, что и тогда будет Царствие Божие всегда рядом. 예수님의 첫 설교가 뭔지 아시죠? Вы знаете, почему Иисус говорил, какие слова говорил Иисус всегда? 마태복음 4장 17절이 예수님의 첫 번째 설교예요. И в Матфея 4:17 первое послание Иисуса было о небесах. 내용은 이겁니다. 회개하라, 천국이 가까이 왔다. Он начал проповедовать и говорить: покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. 자, 그 말은 무슨 뜻이죠? Что это говорится? 지금 너희들 지옥에 살고 있지 않냐? 천국이 곧 올 거야, 이 말이에요. Он говорится о том, что вы сейчас живете в аду, но Царство Божие, оно идет. 예수님의 메시지 중에 가장 많이 했던 메시지 주제가 뭔지 아십니까? Знаете, о чем Иисус самое много проповедовал? 천국 비유입니다. О небесах, о приближении Царства 예수님이 Небесного. 천국 비유는 반복해서 계속해서 했어요. Иисус постоянно говорил о притчах о небесах. 예수님의 마지막 메시지 주제도 아시지 않습니까? Знаете, последнее послание Иисуса 사도행전 1장 3절 말씀입니다. в Деянии 1:3. 40일 동안 부활한 주님이 제자들을 모아놓고 하나님의 나라에 대하여 말씀하다 가셨어요. Говорится о том, что 40 дней, являясь им, говорил о Царстве Божьем. 이것을 사도 바울이 가장 정확히 이해했어요. И тогда апостол Павел, он очень хорошо понял. 우리가 예수 그리스도를 이해하지 못한다면 우리의 삶은 그가 성공했든 안 했든 그 삶은 절대로 천국일 수 없다라는 거예요. И он понял о том, что если мы не будем проповедовать о Царстве Божьем, если мы не будем исповедовать Иисуса Христа, то мы не сможем выйти из судьбы. 바울이 굉장히 성공했던 사람이에요. 그러나 행복하지가 않았어요. Павел, он был человеком, который постоянно проповедовал в любых обстоятельствах о Царстве. 사람들이 알 수 없는, 이해할 수 없고 느낄 수 없는 고통이 바울에겐 있었습니다. И вот Павел, он также был в очень, значит, плохих обстоятельствах, но даже в этих обстоятельствах он всегда проповедовал. 어느 날 바울이 이걸 깨달았어요. Почему? Потому что Павел понял одну важную вещь. 그래서 바울이 평생 동안 메시지가 있습니다. И поэтому Павел до конца своей жизни всегда пребывал в Слове. 오직 예수 그리스도를 믿으라 이걸 외쳤어요. Он всегда говорил и верил в то, что только нужно верить в Иисуса Христа. 그래야만이 하나님의 나라가 너에게 임한다라는 거예요. И тогда придет Царствие Божие и наполнит нас. 왜 예수 그리스도를 믿는 걸까요? Почему мы должны верить в Иисуса Христа? 그 이유는 하나님 나라가 임하기 때문이에요. Потому что Царствие Божие через веру Иисуса Христа придет. 사도행전 28장 23절에 이런 기록이 있습니다. И в Деяниях написано: 바울은 아침부터 저녁까지 강론하여 하나님의 나라를 증언하였다. 이렇게 나와요. Там говорил о том, что Павел с утра и до вечера свидетельствует о Царстве Божьем. 그러니까 아침부터 저녁까지 계속 외친 건 뭐냐? 하나님의 나라에 대하여 설교했다라는 거예요. Там говорится, что Павел с утра и до вечера он говорил, проповедовал людям о Божьем Царстве. 어느 날 예수님이 제자들한테 아주 좀 놀라운 비유를 하나 말씀해 주셨어요. И один раз Иисус, значит, своим ученикам проповедовал очень странную притчу. 마태복음 12장 29절의 말씀입니다. Матфея 12:29. 사람이 먼저 그 집에 들어가서 강한 자를 결박해내면 그를 묶어버리면 그 집에 있는 세간을 그때서 가져 나올 수 있다. 이렇게 나왔어요. В этой притче он проповедовал так, что как может человек войти в дом сильного и украсть у него добро, если прежде не свяжет сильного? 비유가요, 굉장히 기분 나쁜 비유예요. 마치 강도짓 하라 이런 것처럼 비유를 이렇게 설명한 거예요. И эта притча была немножко такая порчащая настроение. Почему? Потому что Иисус говорил от лица вора. 이유가 있어요.
그 집에 강한 자라는 것은 사단을 나타내는 거거든요. Но есть причина, почему Иисус говорил эту притчу, потому что дом сильного – это дом сатаны. 강한 사단을 결박해야 그 집안에 있던 세간, 네가 쓰고 싶은 것들을 가지고 나오지 않겠느냐 이런 말이에요. Говорилось о том, что если вы свяжете сатану, только тогда вы сможете забрать все добро. 자, 이 얘기는 뭐예요? 사단이 지금 우리가 필요한 세간을 다 붙잡고 있다라는 거예요. И это говорится о том, что сейчас сатана держит все важное в наших жизнях. 우리의 세간이 뭐예요? Что важное в наших жизнях? 때로는 인간 간의 사랑, 또 가족 간의 우애, 기쁨, 감사, 행복 이런 거 우리가 누려야 할 세간인 거예요. Это то, что это наши отношения семейные, это любовь, это благодарность. Вот это сатана держит. 근데 이 강한 자가 나의 삶 속에 들어와서 우리를 지배하면서 내가 누려야 할 것을 하나도 누릴 수 없게 만들어버렸다는 거예요. Но вот если мы, значит, войдем в дом сильного и не свяжем его, то мы ничего не сможем сделать. 여러분, 복음 모르면요, 가정이 그게 싸움터가 됩니다. Если мы не будем знать Евангелие, мы ничего не сможем сделать. 복음 모르면요, 가정이 상처투성이 돼버려요. Если мы не будем знать Евангелие, то мы ничего не сможем оставить в наших семьях, кроме ран. 복음 모르잖아요. 가족끼리 원수가 돼버려요. Если мы не будем знать Евангелие, мы просто потеряем наши семьи. 그러니까 사단에게 잡혀버리면 가정이 다 재앙 덩어리가 돼버린다니까요. И семьи, которые схвачены сатаной, они все будут в кризисе. 그러니까 예수님 비유가 굉장히 강한 거예요. 그래서 너의 가정의 그 행복을 찾으려면 사단부터 지배해버려야 된다 이 말이에요. И поэтому тогда Иисус проповедовал такую притчу, что человек должен войти в дом сильного, связав его. 이 비유를 들으면서 이런 생각이 들어야 돼요. 아, 내가 당연히 누려야 할 행복을 이 사단이 다 지금 뺏어가 버렸구나. И услышав эту притчу, мы должны понять, что сейчас вот этот сильный, он забрал всю нашу радость, и поэтому мы ничего не можем сделать. 그래서 예수님이 말하는 겁니다. 주인을 바꾸라는 거예요. И поэтому Иисус тогда сказал: поменяйте господина своих 네 жизней. 집을 붙잡고 있는 강한 사단을 몰아내고 너를 행복과 축복으로 인도할 그리스도를 네 인생의 주인으로 모셔라 이 말하는 거예요. Говорится о том, что вы должны выгнать из своего сердца сатану и сделать господином своего сердца Иисуса Христа. 예수를 그리스도로 내 인생의 주인으로 모시면 그때부터 내 인생이 달라지는 겁니다. И тогда, когда мы сделаем Иисуса Христа своим господином, тогда будут меняться наши жизни. 여러분, 예수님을 집에 손님으로 모시면 안 돼요. И нам нельзя в наши сердца приглашать Иисуса как гостя. 내 인생의 주인으로 모셔야 돼요. Мы должны его позвать как господина. 가나 혼인잔치 이야기 나오지 않습니까? Мы разве можем выйти из наших бедствий сами? 예수님이 그 집에 손님으로 갔어요. Если бы, например, Иисус бы пришел в какой-то дом просто гостем. 그러니까 손님으로 그 집에 있어도 그 집의 문제는 해결이 안 돼요. И если придет Иисус таким гостем, то он не сможет ничего сделать в жизнях. 잔치집인데 포도주가 떨어졌다 나와요. Просто он будет просто присутствовать. 그 집에 예수님이 있었다니까요. И там он просто будет присутствовать и ничего не сможет сделать. 그러나 주인이 아니고 손님으로 있었던 거예요. Он должен был быть господином, но стал просто гостем. 그 주인이 걱정이 된 거예요. 이 잔치를 해야 되는데 이게 음식이 떨어진 거예요. 그래서 걱정태산인 거야. И вот, например, если он будет гостем, и у нас какая-то еда упадет или что-то такое, он не сможет даже нам помочь, потому что он просто гость. 그때 마리아가 그 집주인에게 이런 얘기를 합니다. И вот тогда Мария, она сказала такое: 저 예수님을 당신의 주인으로 모셔라 이런 말을 한 거예요. Когда, значит, Иисус был в одном из домов, Мария пришла и сказала, что Иисус, он господин. 어떻게 주인을 모시냐? 그분이 하는 말을 순종해라. Это что говорится о том, что Иисус должен стать господином? 그분이 하는 말이 아무리 황당해도 그 말을 순종해봐라. И то, что бы ни говорил господин, то должно осуществиться. 진짜 예수님이 와서 굉장히 황당한 얘기를 해요. И тогда Иисус, он делает такие вот дела, как и сильного хозяина. 아, 포도주가 떨어졌군요, 이렇게. Если он станет господином, то он сможет все 그럼 내가 сделать. 시킨 대로 하세요, 이렇게. То есть он сможет все сделать так, как господин. 저 물을 떠다가 이 항아리, 포도주 항아리다 가득 채우세요. Он сможет дать указания правильные по каждому из дел. 그러니까 하인들이 시킨 대로 해라. 그러니까 그대로 해요. Но если бы он был просто гостем, то он просто бы сидел и ожидал. 항아리 다 물이 채워졌으면 이제 떠서 손님들한테 갖다 주라 그래요. И тогда, когда Иисус был в том доме, он стал господином, и только тогда он стал указывать на какие-то действия.
얼마나 황당한 명령입니까? Вот насколько это важно. 아니 물 갖다 주라는 거예요. Кому-то что-то дал, 그럼 그 물 먹으면 사람들 승질 날 거 아니에요. 우리가 지금 물을 원하는 게 아니라 포도주를 원했는데, 근데 갖다 줬더니 먹는 사람들이 뭐라고 했죠? и вот когда Иисус, он был просто гостем, и когда вино вот это кончилось, оно, значит, гости пили просто воду, и тогда все, значит, возникали. 이렇게 맛있는 포도주를 내가 처음 먹어본다 하면서 사람들이 난리가 난 거예요. Но когда Иисус стал господином, и когда он воду сделал вином, и гости попили это вино, и они сказали, почему вы вино это вкусное прятали? 사람들이 그러잖아요. 왜 처음엔 안 좋은 포도주 주더니 나중에 이렇게 좋은 포도주 주냐. 그러면서 막 그 잔치에 흥이 일어났다 이런 얘기가 다 기록된 겁니다. И в Библии, в этой притче говорится о том также, что начали возникать, почему вы дали сначала нам невкусное вино, а значит, спрятали вкусное и дали его только в 뭘 конце. 말하고 있는 걸까요? О чем это говорит? 예수님을 내가 믿는다고 하는데 주인으로 안 믿는 사람 진짜 많아요. Говорит о том, что знают о Иисусе Христе многие, но не верят. 주님이 손님으로 와 있는 거예요, 우리 집에. 그냥 뭐 있어도 그만, 없어도 그만, 가도 그만, 있어도 그만인 거예요. 이렇게 믿는 사람들 굉장히 많습니다. Очень много людей, которые просто как бы верят в Иисуса Христа и делают его своим гостем. Нету важности, есть он или нету его. 모든 건 내 마음대로 하고 내 생각대로 다 하고 주님이 계시든 안 계시든 말씀을 하든 말든 아무 상관없어요. И много людей, которые просто не знают причины и просто значит, не прилагают никаких усилий. Просто если есть Иисус или нету в их жизни, они просто на это не обращают 어차피 주인은 внимания. 나라. 어차피 주인 나야. Они говорят о том, что все равно я хозяин своей 내가 하고 жизни. 싶은 대로 다 해. Говорят, я могу делать то, что я хочу делать. 주님이 말씀하든지 말든지 그건 아무 상관없어요. И для них нет никакой причины делать Иисуса своим господином. 그러면 내 집의 세간은 하나도 내가 뺏어올 수 없어요. И поэтому в этих семьях, в этой жизни нету того, чтобы взять это добро у сильного. 주인을 바꿔야 됩니다. Почему? Потому что нам нужно поменять 바울이 이렇게 господина. 표현을 해요. И Павел говорит о том, что 갈라디아 2장 20절에서요. в Галатам 2. 너희의 생각, 주장, 고집 다 내려놔라. Он говорит о том, что положи все свои проклятия, все свои мысли, все свое добро перед ногами Иисуса. 나는 죽었다고 해라. Он говорит, умертви себя. 죽은 자가 무슨 주장할 게 뭐 있겠어. 나는 아무것도 주장하지 말아라. Говорит о том, что убей себя, то, что ты должен духовно убить себя. 주님이 내 안에 내 인생의 주인으로 모셔봐라. Говорит о том, что и тогда сделай господином своей жизни Иисуса. 그렇다면 우리의 인생은 완전히 바뀔 것이다라는 И 거예요. тогда наша жизнь поменяется на очень сильный. 이때부터 저주, 재앙의 운명에서 우리는 완전히 벗어나는 겁니다. И тогда мы сможем выйти из вот этого состояния кризиса совершенно. 잘 생각해 보세요. 출애굽기 할 때 모세가 백성들에게 이렇게 얘기합니다. И давайте хорошо подумаем. 하나님이 말씀하시는데 양을 잡아서 피를 문설주에 바르고 그냥 떠나라고 합니다. 이렇게 얘기했어요. В Библии изначально было такое, когда вы, значит, убейте агнца и помажьте кровью агнца двери и уходите. 하나님의 말씀을 주인으로 받아들이지 않은 사람은 죽어도 못할 일이에요. Но те люди, которые не принимали это слово, они не следовали этому. 아니 이게 이렇게 황당한 어떻게 이렇게 해방이 되겠냐고요. 그것도 9번이나 바로 왕이 허락이 안 된 것을 이런 황당한 방법으로 된다고 어떻게 생각할? 말씀을 하나님의 말씀을 주인으로 여기지 않은 사람은 바를 수가 없는 거예요. И тогда люди, многие, они не верили и не делали то, что им, значит, говорили, и они не понимали, как можно от вот этих вот, от 9 королей уйти, от рабства этого. И они просто, не понимая, ничего не делали и оставались в том же положении. 그래서 모세가 미리 얘기했잖아요. 만약에 내가 가서 백성들한테 하나님이 말씀하는데 피를 바르라 하더라. 그러면 사람이 이렇게 물을 거라는 거예요. И вот Моисей, он, значит, спрашивал у Бога, если вот я скажу, значит, израильскому народу помазать косяки дверей, значит, кровью агнца, и они будут спрашивать у меня такие вопросы. 무슨 하나님이 어떤 하나님이 보냈는데 그 하나님이 어떤 하나님인지 말해봐. 이렇게 물어보면 내가 뭐라고 대답해야 됩니까? 이렇게 물었어요. Моисей спрашивал, вот если они будут у меня спрашивать, что за Бог тебя послал, какой Бог, как его зовут? 그러니까 하나님 뭐라고 그래요? И что Бог сказал? 그냥 나는 나다. Он сказал, я это я. 그냥 하나님이 그렇게 한다고 얘기해. Скажи, что это я сказал. 여러분, 우리가
그리스도를 주인으로 모신다고 하는 것은 사실은 굉장히 어려운 것이기도 해요, 한편으로는. И сделать Иисуса своим господином это очень, значит, непростое дело. 우리의 경험, 체험, 사건, 알던 거, 배운 거 이런 것들이 얼마나 이것들과 반대되겠어요. Потому что то, что мы до этого знали, наш опыт, наши знания, наши дела, вот это все нас держит. 우리가 믿을 때 사망에서 생명을 옮긴다 이 말도 굉장히 이게 어려운 얘기예요. И очень тяжело для нашего понимания такое слово, что когда ты верою сможешь изменить свою судьбу. 그래서 사도 바울은 이렇게 말씀하고 있습니다. И, значит, в Деяниях говорится так. 로마서 3장 27절에서 이렇게 얘기하고 있죠. Извините, в Римлянах говорится так. 너가 믿을 때 일어나는 사건은 하나님이 정한 법이다. Говорится о том, что это все Божий закон. 이 법이라는 것은요, 우리가 설명하기 어려운 거예요. 그냥 그렇게 법률로 선포해버리면 그 법이 힘을 갖게 되는 거예요. И говорилось о том, что даже если это закон Бога, то благодатью мы будем спасены. 우리가 예수 그리스도를 내 인생의 주인으로 믿으면 그 자체가 힘을 갖게 된다는 거예요. И говорится о том, что если мы сделаем Иисуса своим господином, тогда мы сможем решить все наши проблемы. 우리가 예수 그리스도의 이름으로 기도하면 그 자체가 응답을 나타내는 법률적 사건이라는 거예요. И тогда, когда мы начнем молиться во имя Иисуса Христа, тогда начнут разрушаться все проклятия в наших жизнях. 그래서 우리는 이 믿음을 확신 가져야 할 줄로 믿습니다. И мы должны очень четко знать вот эту веру в Иисуса Христа. 근거는 하나예요. И здесь есть одно очень важное. 성경에 그렇게 말씀했기 때문에요. Почему? Потому что это говорится в Библии. 하나님이 그렇게 말씀했다는 거예요. Говорится о том, что это Бог так сказал. 그것이 유일한 근거입니다. Поэтому это самая важная причина, почему мы должны сделать господином 근데 Иисуса 이거 Христа. 외에는 우리가 달리 다른 거에서 근거를 찾을 수는 없잖아요. Поэтому другое мы уже не должны искать. 이걸 믿는 자가 하나님의 자녀인 줄로 믿습니다. И тот, кто верит в это, становится Божьим детем. 자, 이걸 믿는 자에게 세 가지 신앙을 우리는 결론적으로 회복해야 됩니다. И в заключение мы должны понять, что мы должны восстановить 3 веры. 첫 번째가 남은 자의 신앙을 우리는 확신해야 돼요. Первое – это вера оставшегося. 두 번째는 순례자의 신앙을 확신해야 되고요. Второе – это вера странника. 마지막은 정복자의 신앙을 여러분이 확신해야 됩니다. И третье – это вера завоевателя. 남은 자의 신앙이란 얘기는 그냥 생존한 자라는 뜻이 아니에요. И, например, вера оставшегося – это не та вера, чтобы просто выжить. 불신자 그 누구도 모르는 유일한 답을 가진 자라는 뜻입니다. Это говорится о том, что мы должны иметь ответ уникальности. 답을 가졌기 때문에 남은 자인 거예요. Мы те оставшиеся, которые имеем ответ. 에베소 2장 5절에 이렇게 얘기하고 있잖아요. Ефесянам 2:5 говорится. 허물로 죽은 우리를 그리스도와 함께 살리셨고 너희는 은혜로 구원을 받은 것이니라 이렇게 말합니다. Говорится, и нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом, благодатью мы спасены. 남은 자는 살아난 자요, 그리고 축복받은 자요, 그리고 하나님의 구원을 받은 자입니다. Те оставшиеся – это те люди, которые, значит, благодатью спасены. 여러분이 예수가 그리스도구나를 믿었다면 여러분은 남은 자예요. Те наши верующие, кто верит в Иисуса Христа, те есть оставшиеся. 두 번째는 순례자입니다. Второе – это странники. 순례자는 단순히 떠돌이를 말하는 게 아니에요. Это не говорит о том, кто просто путешествует или блуждает. 순례자는 지금 이 삶이, 지금의 삶이 나에게 유일한 기반이 아니라는 거예요. Это говорится о том, что те, кто оставляют после себя уникальное. 우리는 여행을 떠나면 그것이 내가 살 곳이 아니잖아요. 그곳에서 성실하게 최선을 다하지만 돌아올 곳이 따로 있잖아요. И вот, например, если посмотреть на простых путешественников, если мы куда-то ездим, то это, значит, не наша страна, мы просто там находились и потом оставляем ее. 유랑자와 순례자는 다른 겁니다. Но вот именно вера странника немножко другое. 유랑자는 갈 곳이 마땅치 않고 가는 거예요. Это именно тот человек, который идет в эти страны. 근데 순례자는 갔다가 돌아올 곳이 있는 사람이에요. Значит, странник – это тот, кто зашел туда и вышел в другую страну. 우리는 하나님으로부터 와서
이 땅에서 지내다가 하나님께로 가는 사람들이에요. И это говорится о том, что мы призваны Богом здесь, сейчас, в этой стране, и когда нас Бог пошлет в другую страну, мы пойдем в другую. 인생은 실존주의자처럼 뿌려진 존재가 아니에요. 그냥 아무런 의미 없이 던져진 존재가 아니고 출발과 과정과 결론이 정해져 있는 인생이에요. И мы те странники, которые не просто блуждаем, а те, кто имеет именно миссию. 그래서 바울은 말합니다. 나는 하나님의 시민권자 하늘로부터 왔고 나는 그곳으로 갈 것이다. И Павел тогда говорил о том, что его гражданство, оно на небесах. 그래서 이 땅에 있는 동안에는 나에게 준 사명을 잘 감당하다 가는 것이다. И поэтому он ходил и проповедовал по разным странам. 그래서 이 땅에 있는 동안에 뭐 소유했다 없다 때문에 스트레스 받거나 상처 받거나 하지 할 일이 없는 거예요. 어차피 여기는 놓고 가야 할 땅이니까요. И поэтому он тогда не принимал никакие раны, когда его били, обижали, потому что он знал, что его жительство, оно на небесах. 일단 우리가 떠날 때 아무것도 안 가지고 간다는 건 분명한 겁니다. И для нас тоже так же важно, когда мы уйдем, мы не возьмем с собой ничего. 잠시 빌려 쓰다 가는 거예요. Это означает о том, что сейчас мы что-то заняли до поры до времени, но когда мы будем 떠나는 уходить, мы 순간 ничего не 내 сможем 것은 взять. 아무것도 없어요. То есть, когда мы уйдем, у нас ничего нашего не будет. 그게 순례자의 신앙이에요. Это есть один из таких признаков странника. 이 땅에다가 소망을 두거나 이 땅에 인생의 목표를 두지 말라라는 거예요. И это говорится о том, что не нужно делать свои цели, не нужно рассчитывать на себя. 그리고 정복자의 신앙입니다. И также вера завоевателя. 살아가는 동안 우리는 흑암에게 잡힌 자들을 살려내는 정복자예요. И мы те завоеватели, кто спасает мертвых и вводит их в положение жизни. 정복자는 지배자, 독재자 이 말을 하는 게 아닙니다. И это не говорится о том, что это просто сильная какая-то власть или сильные люди. 강한 자를 결박하여 살려내는 자를 정복자라고 하는 거예요. А завоеватель это тот, кто, значит, людей в мертвом положении спасает и делает живыми. 237 5천 종족을 보면요. 흑암에게 다 잡혀 있는 거예요. И вот если сейчас посмотреть, все страны, они схвачены сатаной. 우리는 그들을 살려낼 정복자들인 겁니다. И мы те завоеватели, которые вытаскиваем людей из этого положения. 이것을 할 제자를 세우는 것이 우리의 사명이에요. И это есть наша миссия, как учеников Христа. 그래서 우리가 제자가 되고 또 이런 제자를 세울 사명이 우리에게 주어진 겁니다. Это миссия, когда мы, ученики Христа, ставим других учеников Христа. 이걸 놓고 하나님 우리에게 새뜰이 있는 훈련장을 세우라 이런 말씀을 주신 거예요. И Бог поэтому дал нам слово о 3 системах, о том, чтобы мы ставили эти 3 системы. 이건 우리의 기도 제목입니다. И это есть наша тема молитвы. 남은 자가 해야 할 기도 제목이고 순례자가 해야 할 기도 제목이고 정복자가 해야 할 기도 제목이에요. И для нас это есть тема молитвы, чтобы стать оставшимися, стать странниками и стать завоевателями. 주님은 우리에게 이 사명을 위탁한 줄로 믿습니다. И я верю, что Бог даст нам ответы на эти молитвы. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, спасибо. 십자가에 못 박히게 된 예수의 비밀을 우리가 알게 하시니 감사합니다. Спасибо за то, что ты дал нам понять ту важную причину, почему ты был убит на кресте. 그래서 우리에게 사단의 나라를 결박하고 하나님의 나라를 누리게 하며 그 나라를 전하는 자로 세우게 하시니 감사합니다. Спасибо за то, что ты, значит, своей смертью сделал так, чтобы мы из смерти перешли в жизнь. 남은 자, 순례자, 정복자의 인생을 멋지게 살다 갈 수 있도록 축복해 주옵소서. И благослови нас, чтобы мы могли жить жизнью настоящего странника, настоящего завоевателя, настоящего оставшегося. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя 아멘. Иисуса Христа молился. Аминь.